тема сегодня будет называться «Хранит свое благословение». Ну, если уместно, можно было сказать «охранят». Хранит свое благословение или охранять свое благословение. Я быстро поделюсь этой маленькой темой, потому что в общении я заметил, что мы, по милости Божией, не то, что церковь или дети Божьи не благословлены. Не то, что Бог не благословляет нас, или люди нас не благословляют, но проблема у нас в основном это то, что мы теряем благословение. Мы не умеем удерживать и охранять, и наслаждаться благословением, которое мы получаем. Чаще всего, даже когда нас благословляют, благословение приходит на счет к нам в нашем духе. Но порой мы теряем их до того, как они влюбляются в нашу жизнь. Или они уже пришли в нашу жизнь, но проходит какое-то время. Иногда один день достаточно, иногда полдня достаточно, что мы потеряли то, что мы получили. Сколько раз бывало, да? Что мы молились, например, за работу. Нас позвонили удивительным образом. И мы готовимся идти на работу. Когда мы приходим туда, взяли уже кого-то вместо нас. Мы уже благодарим Бога, что это Бог ответил на молитвы. Сколько раз бывало, что молодые познакомились и хотят жениться. И приближаются дни свадьбы, тот передумал. Влюбился в другого. Сколько раз бывало. То есть много чего. Получили исцеление. Через 2 дня стало хуже, чем была молитва за исцеление. Но ты уверен был, что чудо произошло. Дело не в том, что Бог не любит благословлять нас. Дело не в том, что благословение, которое мы высаждаем друг на друга, что оно не срабатывает. Дело не в том, что мы не имеем благословения, или мы не достойны быть благословлены. Нет. Дело в том, что большинство благословения мы не умеем их охранять. Мы теряем их. Мы теряем их. Есть 2 вида или 2 образа, как же мы имеем благословение. Есть каждый человек, каждый верующий имеет благословение юридическим образом. Например, человек болен, а он читает Библию, или ему говорят Слово Божие, что ранами Иисуса Христа ты исцелен. Но в это время, когда ему говорят об этом, он еще болен. Но есть обетование, то есть юридическим образом. Иисус Христос заплатил за его исцеление. Он слышит об этом, но пока это не произошло. Но что-то он может сделать, или будем делать с ним через веру и молитвы, тогда он получает это. Правда? То есть, когда мы говорили ему об этом, Иисус не в это время работал над исцелением. Он уже работал над исцелением сколько? 2000 лет тому назад с копейками. Но поэтому это называется иметь благословение юридическим образом. Но есть, когда мы имеем благословение, другой аспект. Фактически. То есть, когда это становится реальностью в практике нашей жизни. Мы можем терять благословение, которые еще юридически на наш счет, но они еще не стали фактически. Самая первая причина, почему мы можем терять благословение юридически, и они не доходят даже до фактически, это неверие. Неверие – это путь к потере благословения. Они остаются юридически для нас или наши, но они не становятся фактически. Вторая причина, мы можем терять юридическое благословение, это незнание или пренебрежение. Когда мы не знаем об этом или пренебрегаем, не рвемся туда, они существуют юридическим образом для нас, но они никогда не доходят до нас. 2 причины. Неверие. Вторая причина. Что? Незнание и
пренебрежение. Поэтому, чтобы фактическое благословение становилось юридически, становилось фактически. Ну, вы меня понимаете, да? Угу. Юридически. Когда, например, тебе подарили чек, ну, есть такие страны, где больше всего используют чек, да? Это юридический факт. То есть юридически у тебя документы. Но если ты возьмешь этот документ, пойдешь в магазин, они хлеб тебе не дадут. Тебе надо что делать? Взять эту бумагу, в определенное место прийти и какие-то действия там совершить, чтобы получить деньги в руках. То есть они становятся фактически. Вот эти причины и дают нам пропускать благословение. Они юридически наши, но они никогда не становятся фактически. Почему? Первое – это неверие или маловерие. Второе – это пренебрежение или незнание. Поэтому мы должны стремиться к тому, чтобы знать, что же нам принадлежит юридическим образом. Юридическим образом, юридически со стороны Бога, на основании Библии, это обетование. Всякое обетование, которое Бог дал нам во Христе Иисусе и в Аврааме, они да и аминь. То есть да и аминь означает, Бог расписался и поставил печать. Они да и аминь. Чек да и аминь. Это не фальшивка. Но и даже имея чек в руках, человек может голодать. Потому что он может не знать, как обезналичить, да? Обналичить эти деньги. Как или где банк находится. То есть он может не знать. Он даже может не знать, что это не чек. Он может не знать. Многие из нас видели чек. Нет. Увидели чек на улице. А что это за бумага? И бросили и пошел дальше. Конечно. То есть теперь давайте посмотрим. То есть тут, что нас, к чему Бог нас призывает? К тому, чтобы расти в вере. Верить во всем, что Бог обещал нам. Мы не должны веровать всему, что попало. Но мы должны веровать всего или всему, что говорит Бог. Всякое обетование, как бы оно ни смотрелось противоречивой, мы должны учиться, что делать? Веровать в это. Как бы кажется, что это невозможно, мы должны учиться веровать. Если что-то нам кажется очень элементарно и возможно, зачем тогда веровать? Вера – это всегда вызов к тому, что по-человечески невозможно. Вот тогда и здесь, как раз здесь, требуется вера. Второй, мы должны знать, что же принадлежит нам по праву юридически. Мы должны знать, мы должны прилепить к себе обетование Божие, думать о них, знать, что принадлежит нам, что Иисус обещал, что Бог обещал, и вообще в молитвах говорить с Ним об этом. Господь ты сказал, Иисус ты обещал. И мы не должны пренебрегать того, что Господь обещал нам. Потому что всякое обетование – это юридическое благословение наше. Есть другой аспект, когда мы получаем благословение, то есть они стали фактически. Иногда за нас помолились, и ответ пришел. Правда? То есть мы имеем также фактически обетование. То есть фактически благословение. Благословение. Когда Божье благое слово, Божье благие намерения становятся реальностью в нашей жизни. Это может быть освобождение, это может быть исцеление, это может быть что угодно или кто угодно. Ты благословение для меня. Ну, я не знаю, как я для тебя, но ты благословение для меня. Каждый человек в этой церкви – это благословение для меня. Конечно. Твой муж – это благословение от Бога. Твоя жена – это благословение от Бога. Твоя работа – это благословение от Бога. Твой бизнес – это благословение от Бога. Церковь, Дом Божий – это благословение для тебя от Бога.
Друзья, которые окружают тебя, это благословение от Бога. Деньги, которые приходят в твои руки, это благословение от Бога. Здоровье, которое ты имеешь сегодня, некоторые находятся в хуже положении, чем ты. Кто-то полностью здоров, а кто-то наполовину. Все равно это половинчатое здоровье. Это благословение от Бога, потому что оно у тебя может и не быть. Мы имеем много благословений. Есть благословение, которое мы получаем по заслугу. Давайте и это благословение. Есть благословение, которое мы получили через обетование Божие в Аврааме. Мы говорили об этом недавно. Благословение по наследству. Есть другие благословения, которые мы получили или приходят к нам через то, что наши предки, они получили это, и они пришли и могут прийти к нам. Есть благословение, которое мы получаем, когда за нас помолились, и Бог смилосердился к нам. Есть благословение, которое мы получаем, когда кто-то нас благословил. Словами или какими-то конкретными вещами. То есть, мы имеем много благословения. Братья и сестры, послушай меня. Пока ты сидишь там, я хочу напомнить тебе, что ты не нищий в духе. Ты имеешь очень много благословения. Люди, которые не верующие, даже хулящие Бога, также имеют много благословения, но ты имеешь больше. Дух Святой – это благословение в твоей жизни. Дары Духа – это благословение в твоей жизни. Призывание – это благословение в твоей жизни. Благословение имеет две цели. Одна из целей благословения, которую мы имеем в жизни, чтобы мы наслаждались им. Другая цель благословения Божьего в нашей жизни, чтобы они помогали нам созидать свою судьбу в Царство Божие. Некоторые благословения мы живем, и мы должны жить, наслаждаться именно на этой земле, в этой земной жизни только. Но другие благословения, мы не только наслаждаемся им. Порой они могут не приносить нам земное наслаждение, но они нужны, чтобы они стали трамплином к тому, чтобы созидать нашу вечность в Царстве Божьем. Поэтому некоторые дары, которые Дух Святой может давать тебе, они могут проявляться в тебе, не приносить тебе физические или земное удовольствие. Но за эти дары могут даже тебя бить, арестовывать. Но они необходимы для тебя и для многих людей в Царстве Божьем. Некоторые призывания не всегда приносят земное наслаждение, но они необходимы, они становятся благословением. Такие благословения не часто дают тебе радость. Но если только по духу ты будешь на это смотреть. Физически это может быть не радость, но они необходимы для того, чтобы созидать свою жизнь и жизнь многих людей для Царства Божьего. Итак, есть две цели для Божьего благословения. Наслаждение на земной жизни и трамплин и созидание, наш комфорт, уют и богатство в Царстве Божьем. Для себя и даже для других. Аминь. Вы со мной? Я хочу поговорить чуть-чуть о благословении. Мы неправильно понимаем, что такое благословение и для чего. Поэтому мы теряем их. Как наша тема называется? Хранить свое благословение. Я сейчас сначала раскрываю, что такое благословение. Всякое благо приходит от Бога. Некоторые блага от Бога приходят напрямую. Другие блага, благословения от Бога приходят косвенно. Большинство благословений от Бога Бог планировал, чтобы они дошли до нас косвенно. Алло? Большинство. Поэтому неудивительно, что из каких-то вещей ты молился или молишься в течение года, может быть 10, ты упорно молишься об этом, может быть 3 года.
одна вещь уже пришло, а 9 нету. Почему? Потому что они связаны. С чем? С кем-то. Бог специально это делал, чтобы мы чувствовали нужду друг в друга. Ты нуждаешься в сестре, которая рядом с тобой? Брат, ты нуждаешься в брате, который там сидит? Бог специально это сделал, чтобы мы видели нужду друг в друга. Да. Поэтому большинство благословений от Бога, Он высвобождает их, но они проходят через кого-то. Поэтому пророк Божий говорит так. Человек молится, говорит: сестра, о чем ты молишься? Я молюсь, чтобы у меня был ребенок. Я уже в возрасте, но я хочу иметь дитя. Я говорю: а что ты молишься постоянно? Я молюсь, чтобы Бог дал мне дитя с неба. Он говорит: правильно ты делаешь. Теперь после молитвы жди мужчина. Потому что Бог даст тебе ребенка только через... Если это ребенок, ты просыпался утром, лежит в кровати, и ты никогда не был замужем, и ни с кем не соединялся, беги от этого ребенка. Господь, я нуждаюсь в хорошей работе. Когда ты молишься за работу, мимоходом, ты по умолчанию молится за работодателя. Работа не упадет с неба напрямую в твой дом. Кто-то возьмет тебя на работу. Поэтому большинство благословения. Скажи большинство благословения. Нет, давайте, я хочу разбудить вас. Скажи большинство благословения. Скажи большинство благословения. Они от Бога приходят, но связаны с кем-то или с тем-то. Они косвенные. Очень малое количество благословения, которые Бог может давать напрямую. А мы-то зациклены, чтобы нам давали все напрямую. Слушать или слышать голос Бога — это благословение. Вот я здесь, чтобы обескуражить тебя. Большинство раз, когда Бог будет тебе говорить, Он будет говорить тебе через кого-то или через что-то. Поэтому многие из нас измучены. Я не слышу голос Бога. Я не слышу голос Бога. Я не слышу. Я так молился и молчал. И час ждал, что Бог ничего не говорит. Значит, Бог меня и начинается или не любит, или у меня много грехов, или мои уши, у меня там дух глухоты, и начинается. Успокойся. Если ты пришел в церковь, Дом Божий, я голос Бога для тебя. Бог уже говорит с тобою. Да, иногда Он заговорит с тобою напрямую. Или кого там нет. Но большинство случаев, когда Бог будет тебе говорить, это связано с чем-то или с кем-то. Хорошо. Теперь давайте поговорим о том, что я хочу сказать. Теперь вы усвоили, что такое благословение, как это происходит. Благословение – это благое даяние от Бога. Иногда может быть заслуженно, иногда может быть незаслуженно. Иногда мы заработали это, иногда пришло просто так. Но если оно пришло просто так, кто-то заработал это. А если не твои родители, то Авраам заработал. Если не Авраам, то Иисус заработал. Если Иисус, то твой пастор заработал. Иногда много служителей, по-другому скажу, много благословений, которые мы получаем, потому что твой служитель заработал это. И ты это не знаешь. И он проходил бессонные ночи, и он даже не имел в виду тебя. Но когда Бог благословил его, эти благословения распределились на тебя. Авраам, когда он шел, ходил с Богом, он даже не имел в виду Григора. Не знал, что такое появится на этой земле. Но я сегодня могу войти в благословение Авраама. Видите? Я не лгу. Это Писание. Мы должны иметь широту взгляда на Бога и на благословение. Чаще всего народ Божий чувствует себя бедными в вопросе благословения. Ты наполнен благословением.
в духе у тебя много КамАЗа благословения. Всякое направление, всякая сфера жизни, у тебя много благословения. Юридически еще много. Фактически уже есть. Мы не все благословения распознаем. Хорошо, давайте я дам вам маленький провокационный вопрос. Но это вопрос относительно. Если человек посеял, например, помидоры, и потом получил урожай помидоры, что он получил? Он получил помидоры. Правда? Сколько благословений он получил в эти помидоры? Мы можем сказать, что помидоры все это его благословение. Правда, да? А сколько благословений в эти помидоры, которые он получил в урожай? Сколько семян? Кто еще что скажет? Сколько что? Плодов, семян, да. То есть он получил два вида благословения. Слушайте меня, пожалуйста. Он получил... Каждое благословение имеет два лика. Он получил то, что он видит, что он может есть, может поделиться, может продавать. Но внутри этого он получил семя, которое он не будет есть, но он может подарить, он может размножать. То есть всякое благословение имеет два лица. Имеет два благословения внутри. Чаще всего, не понимая это, мы слопали и то, и другое. Или мы съели внешности, а то, что внутри, что мы сделали, выкинули. Твоя жена имеет двойное благословение. Я о женах поговорю в будущем. Вы удивитесь, все братья выйдут и поцелуют меня в тот день. Вы еще не знаете своих жен. Когда это будет? Когда вы пригласите всех мужей сюда. Смотрите, твой муж имеет два аспекта благословения. Аллилуйя. Твои дети имеют два вида благословения. Почему у нас проблемы? Да, они будут, но они относительные. Потому что когда мы имеем детей, заботимся о них, мы чаще всего реагируем, как на помидоры, то, что мы видим. Мы забываем, что там есть зерно. Поэтому, когда мы молимся за детей, мы должны молиться больше всего за их дух и за их будущую жизнь. Ребенок, который внешне ведет себя неправильно, который даже ведет себя нагло, если наша молитва будет иметь эффект, действие на его будущее и на его дух, этот ребенок однажды, он будет тебя кормить и носить, когда ты будешь старый. Но вначале он выглядит так. Он выглядит хулиганом. Он выглядит непослушным. Если мы просто будем поддаваться на то, что мы видим, и не знать то, что спрятано, то, что может развиваться в будущем, мы потеряем и того, и поэтому во всяком благословении есть два лика. Любое благословение, она имеет два аспекта. Поэтому я благословляю вас во имя Иисуса. Аллилуйя. Поэтому, когда я благословляю тебя, я благословляю твоих детей. Потому что именно в будущем, кто знает, может быть, твои дети будут где-то министрами. Они увидят моих внуков и скажут, это внуки, это который Григуар, а мама моя ходила. Все, я защищу. Меня там уже не будет. Но мой внук может пережить благословение или защиту. Потому что этот министр имел бабушку, которая в свое время приходила в церковь, где я служил. И я благословляю во имя Иисуса. Поэтому, когда я благословляю тебя, некоторые из вас, вы не чувствуете благословения. Я знаю, что я делаю.
Но ты у меня благословляет целый год. У меня ничего не меняется. Это у тебя не меняется, у меня меняется. Я сею благословение в твоей утробе. Конечно. Это называется иметь духовный взгляд на благословение. Мы слишком прикованы к внешним вещам. Благословение, ничего не меняется, а толку лучше бы не благословляли. Благословили, но стало хуже. Зачем? Стало хуже, потому что сатана увидит, что это благословение однажды взорвется и будет много чего хорошего. Поэтому он хочет украсть это благословение. Теперь вернемся к нашей теме. Как же нам охранять свои благословения? Хорошо, я только начну, но мы учимся друг у друга. Я учусь у сестры, я поделю это на 3 части, но на 2. Потому что сегодня уже время заканчивается. У нас еще есть служение пророческое. Поэтому я уже говорил в начале, у нас будет насыщенно. Хорошо, я возьму некоторые части, обозначу, и в будущем я продолжу это слово. Давайте откроем теперь Библию. Это все было ввод именно к нужным вещам. Мы откроем Библию и прочтем. Евангелие от Иоанна, 10 глава, 10 стих. Вор приходит, чтобы украсть, скажи украсть. Чтобы убить, скажи убить. Чтобы погубить. Вор приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Вор делает 3 вещи. Иисус сказал, я хозяин, я пришел, чтобы вы имели что? Жизнь. Вор приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Но Иисус приходит, чтобы дать нам жизнь. Но чтобы Он дал нам жизнь, Он что-то должен делать до этого. Поэтому малое послание Иоанна звучит так. Для того и пришел Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. Если не будет разрушен сеяние дьявола, жизнь не придет. Жизнь не приходит туда, где место занято. Поэтому вор пришел прежде Иисуса. Иисус не был первым, чтобы перейти в теле на этой земле. На эту землю пришел сначала вор. Я об этом заговорю в следующий раз. Потом следом за вором пришел Иисус, чтобы арестовать вора и теперь дать жизнь. Если пришел сначала вор, а не Иисус, то есть дьявол, он не мог прийти к бедным. Значит, до Иисуса люди уже были благословлены. Поэтому вор пришел, чтобы сделать что? Украсть. А Иисус следом приходит, чтобы арестовать его, заставить его вернуть и дать людям жизнь с избытком. То есть не Иисус прежде. Аллилуйя. На земле. Он прежде везде. Но в теле на земле он не первый. Первый пришел вор. А если вор не пришел следом за Иисусом, чтобы украсть, что Иисус дал, значит, до Иисуса и до вора люди уже были. Теперь давайте прочтем то, что Бог сказал. Бытие, 3 глава, 22 стих. «И сказал Господь Бог Адаму». Охраняй, возделывай, и что еще? Защищай и размножайтесь. А потом 22, 23, 24 мы читаем. После согрешения Бог выгнал его из сада, чтобы возделывать землю, с которой он был взят, изгнал его и поставил на востока у сада Эдемского Херувима и пламенный меч, чтобы охранять, скажи охранять, путь к дереву жизни. До этого Адам и Ева находились в саду.
И Бог сказал, чтобы они охраняли сад для них, это был их благословенный дом, который в будущем превратится в благословенный город. Поэтому этот дом, это был сад. Там домов не было. Москвы там не было. Нью-Йорка там не было. Сплошные джунгли. Ну, красиво, конечно. Но Бог сказал, когда ты будешь возделывать, есть перспектива. То есть он не должен видеть только то, что есть. Но на основании того, что есть, сделать еще прекраснее. Поэтому всякое благословение есть два аспекта. То, что ты видишь, которым можешь пользоваться сейчас. Но внутри этого есть то, что ты не видишь, которое ты можешь развивать. Теперь смотрите. И приходит лукавый. И инспирировал змей. И змей искусили людей, и они согрешили. И Бог выгнал их оттуда. Итак, первый. Как мы можем терять и не уметь сохранять фактическое благословение? То, что мы уже имеем. Самое первое. Как это происходит? Что мы можем сделать, чтобы охранять? А если мы это не делаем, то мы потеряем это. Они имели сад как благословение, но они потеряли сад. Они потеряли сад. То есть есть путь, чтобы сохранять то, что мы получили от Бога, а есть другой путь, чтобы потерять то, что мы получили от Бога. И для этого есть путь, и для другого есть путь. Это образ жизни. Смотрите. Чтобы сохранить благословение фактически, которое мы имеем от Бога, человек должен сохранить отношения с даятелем. Вы со мной? Слушайте меня, пожалуйста. Я очень умоляю вас, потому что я вижу, как мы понимаете, мы с вами теряем слишком много. Много приобретаем и много теряем. И остается крохи благословения. Остаются крохи. Почему? Первая причина. Человек должен сохранять отношения с даятелем. Послушайте меня, пожалуйста. Я начал издалека. Даятель твоих благословений — это кто? Двумя путями он дает тебе благословение. Первый путь — это напрямую. В данном случае даятель только он. А другой путь он дает тебе через чего-то или кого-то. В данном случае сколько даятелей появляется? Здесь мудрость святых. Если мы будем пренебрегать человека, через который Бог меня благословил, равно как я пренебрегаю его. Как часто бывает, что нас благословили, сказали, это Бог, но Бог использовал его, но какая разница? Бог может использовать даже корову, но все равно Бог, поэтому он мне не нужен, я прилепляюсь только к Богу. И рано или поздно ты потеряешь благословение. Я бы хотел, чтобы церковь Иисуса Христа слышали эти вещи. Поверьте мне. Если Бог кого-то использовал, чтобы передать тебе благословение, значит, Бог хочет сказать, сохрани отношения с этим человеком. Хорошо. Наверное, вы меня не верите. Давай я отойду чуть-чуть. Смотрите. Этот пророк Валам, да? Он путешествуя, совершая свое служение и ходя в гости, на какой инструмент он ездил? На осле. Этот осел был для него благословение. Или вы не думаете так? Это какой там осел, какой там благословение? Это было благословение.
Как у меня есть маленькая машина, она ломается, но это для меня большое благословение. Поверите мне. Слава Богу, спасибо тебе, Господь. Это что-то, понимаете? Это маленький осельчик, вот это осел, было для него, для пророка, большое благословение. Однажды, когда Бог уже и так убедил, он все равно не послушен, идет, как на заклание, чтобы служить врагу, против народа Божьего. Бог посмотрел, нет, надо использовать осла. До такой степени, что осел уже упирался. Вот туда, вот. Он начал бить его. Ну-ка, гони, ну-ка. А потом Бог сказал, нет, надо помочь ему. И осел что сделал? Заговорил. И что осел сказал? Разве я раньше так поступал? Видите, осел очень мудрый. Я вел тебя, катал тебя, куда ты хотел без препятствий. То есть это благословение. Надо, чтобы однажды благословение твое заговорит с тобой. Тебе будет станет стыдно. Я назову эту причину скоро. Еще. Это осел заговорил. Знаете, как осел говорил с любовью, давая понимание, что будучи даже животным, он понимал, что он должен был служить ему. Он говорит, разве раньше я капризничал? Разве я не вел тебя, куда ты хотел? То есть Бог, чтобы помочь пророку, использовал это животное, которое он ни во что не ставил. Но это все лишь животное. И животное заговорит. Животное заговорит. И это призыв к тому, чтобы этот пророк и в будущем продолжал иметь хорошие отношения с кем? Со своим ослом. Купать его в нужное время. Сказать, оселчик мой, ты даже спас меня. Конечно, понимаете, мы слишком узко смотрим на жизнь с Богом. Бог не человек. Мы не то видим. Мы видим мерилом человечески. Ну, нет благословения, за меня молись, ничего не было. Я молился за того, ничего не было. Меня благословляли, ничего. Это мы слишком человеки. Давайте расширим кругозор. Бог очень добрый Бог. Поверьте мне, очень добрый. Даже заставил осла заговорить по-русски. По-еврейски. Но сестра Лена лучше мне скажет, на каком языке это уже тема. Скажи отношения с даятелем. Когда благословение прямая, то даятель один. Когда благословение косвенно, то даятель два. Конечно, главный даятель это Бог. Но Бог и будет внедрять кого-то или что-то, чтобы ты начал также иметь отношения с этим. Не пренебрегайте людей, через которых Бог благословит вас. Продолжайте сохранять отношения с ними. Даже если они упадут, молитесь за них, чтобы Господь восстановил их. Когда ты это будешь делать, то благословение, которое ты получал через него, будет сохраняться. Пожалуйста, говорите об этой теме везде. Мы с вами теряем очень много благословений. Мы получаем много благословений, и мы много теряем. У нас остается крохи. И мы бьемся, и не знаем, как жить дальше. Пусть Господь поможет тебе, чтобы сегодня, в этот вечер, ты вспоминал, и ты начал вспоминать всех людей, через которых Бог когда-то благословил тебя. Начни молиться за них. Начни быть добр к ним. Начни приветствовать с ним. Если люди будут говорить о них худое, не слушай. Скажи, я не знаю. Может, он упал. Может, стал сатанистом. Но когда-то Бог благословил через... Я благословляю его во имя Иисуса. Бог скажет, молодец. Итак, почему Адам и Ева были изгнаны из сада? Потому что они согрешили. Почему они согрешили? Потому что они не продолжали сохранять отношения с Богом.
главный момент в сохранности отношений с Богом – это послушание. Поэтому Иисус сказал, кто любит меня, тот будет, аминь, он будет сохранять Слово Мое и будет исполнять заповеди Мои. Это послушание. Это послушание. Это послушание. Скажи послушание. Вторая причина. Как нам надо сохранять благословение. А если мы это не делаем, то благословение будет украдено. Не забывайте, я сказал вначале, вор приходит, чтобы вор может украсть только те благословения фактически, которые, получив их, мы не сохраняем отношения с даятелями. Сатана украдет их. А отношения с даятелем, когда Бог только, тогда красной нитью идет через послушание. Поэтому, когда Ева услышала, что сказал враг, и сделали так все, они нарушили послушание, и благословение было отнято. Что потерял Адам и Ева после грехопадения? Адам и Ева, они не потеряли небо. Они потеряли сад. И вместе с этим дерево жизни. Поэтому, видите, Бог поставил херувима и поставил меч для того, чтобы охранять что? Путь к дереву жизни. То есть Адам в саду, Адам и Ева, они после грехопадения потеряли. Не всякая потеря благословения связана с дьяволом. Я бы по счету сказал бы так. Мы достаточно защищены в Боге. По счету я сказал бы так, что 20% успевает дьявол украсть. А 80% мы их сами теряем. Иногда Бог забирает обратно. Иногда Бог передает кому-то. Как? Может, я задержу вас чуть-чуть сегодня? Я очень хотел поделиться этим словом, потому что мы теряем много. Как Бог, не ошибаясь, поставил Сауля царем над народом. Первый царь перед Богом над народом Божьим. Несколько месяцев прошли. Он потерял царство. Как он потерял? Сатана пришел убрать царство? Нет. Что он сделал? Он не научился сохранять и развивать отношения с кем? Скажи громко. Аминь. С пророком Самуилем. Поэтому Самуил сказал, если ты дождался, и я научил бы тебя дальше. Потом сказал, иди, я приду после, научу тебя, как быть. Если ты дождался, не принес в жертву то, что ты не должен. Если я бы научил, Бог что сделал бы? Утвердили бы твое царство. То есть Бог утвердит, если только Он будет сохранять отношения, при том в послушании. Перед кем? Перед Самуилом. Перед Самуилом. Потому что царство, положение царское Бог дал ему через Самуил. Большинство благословений мы потеряли, потому что мы игнорировали и ни во что не ставили людей, через которые Бог дал нам благословение. Мы даже не помним их. Мы даже не помним их. Мы сами с усами молились поэтому, да, но кто-то был содействован в этом. Почему ты не помнишь о нем? Почему, когда у него день рождения, даже не поздравишь его? Как это? Он благословлял тебя. Бог благословляет тебя через него. Может, но это было один раз. Иногда одно благословение решает всю судьбу. Не всегда имеет 100 благословений. Иногда одно благословение достаточно, чтобы жизнь человека пошла вверх. Конечно. Но мы не помним о них. Даже забыли. А где-то мы чувствуем, что более духовно, чем они. Да, помог мне, но одна жена осталась. А я теперь, у меня уже 4 звезды на лбу. А он остался, у него только половина. Вторая причина. Скажи, я об этом уже говорил. Скажи инструкция. Скажи инструкция. Всякое благословение, все, что Бог дает нам,
имеет определенную инструкцию. Когда мы покупаем телевизор или радио, или, сегодня больше покупать, телефон, что прилепляет к нему? Инструкции. Скажи, всякое благословение имеет инструкции. Конечно. Слушай меня, пожалуйста. Инструкция находится у даятеля. Проблема у нас. Мы теряем благословение из-за того, что мы выдумываем свои инструкции. Или копируем у других чужие. Однажды приходят, говорит так, скажи, а у тебя муж тоже пьет? Говорит, пьет. Нет, ты пили раньше. А как ты сделал? Я сделал то-то, то-то, то-то. Избавил. Хорошо. И ты тоже пошла и начал делать это. И стало хуже. Потому что каждое благословение индивидуально. Да, есть некоторые вещи, они могут совпасть. Но это исключение. Чаще всего, каждое благословение имеет свой индивидуальный чего? Инструкции. Слушай меня, пожалуйста. Если ты женат, у Бога есть инструкция, которую Он прилепил к кому? К твоей жене. Чтобы знать, кто она, есть некоторые слова, которые я не хочу произносить. Как ей наслаждаться, тебе надо найти инструкции у кого? Тебе, братья и сестры, тебе надо найти инструкцию у кого? Вот, понимаете, вы должны распространять это слово везде, по всему миру. Мы даже не знаем об этом. Инструкция твоей жены находится у Бога. Если она была воспитана в семье, которая называется, укомплектована, как полная семья, где царила любовь, то половина инструкции находится у кого? У родителей. Но половина только. Если она развивается в конкретной церкви, где царит атмосфера любви, общения, как у нас. Или нет? Нет, не можете не отвечать. Я вас не выгоню. То еще половина, то есть может быть 1/3. Инструкция этой женщины находится у кого? Аминь. Молодец. У пастора. Приходи ко мне, если хочешь жениться на сестру в нашей церкви, я тебе расскажу. Ты будешь счастливой, потому что я знаю их. Потому что я молю за них. Бог мне рассказывает о ней. Я знаю, как у них слабая сторона, как у них сильная сторона. Я могу подсказать тебе, как тебе наслаждаться, потому что я подскажу тебе вещи, которые только Бог знает о ней, и Бог мне сообщил об этом. Мы недооцениваем. Как вы думаете, вам нужны пасторы в церквах? Нет, я не верю. Люди женятся и не советуют с пасторами. А потом приходит пастор, мы поссорились. Неудивительно для меня. Ты же ее не знаешь. Потому что, да, вы удивились, да? Всякое благословение имеет, что? Инструкция. Если это благословение пришло прямо от Бога, инструкция у кого находится? Иногда он может делегировать людей, чтобы они дополняли или разглашали тебе инструкции. Иногда пророки это делают. В этом и есть задача пророка. Поэтому иногда пророк пророчествует тебе о вещах, которые у тебя есть, он дает тебе детали. Это Бог дает ему, чтобы дать тебе инструкции. Конечно. Ищи инструкции для благословения, которые ты имеешь. Особенно, когда она стала фактически. У твоего мужа есть инструкция. То есть инструкция, у Бога есть инструкция для твоего мужа. Ты будешь мучиться с ним, думаешь, что он плохой. Он не плохой. Понимаете? Если у тебя есть телефон и много функций там есть, но тебе не дали инструкцию, это последний смартфон, где много чего, но ты не имеешь. Скоро, через 2 дня, ты придешь в магазин, чтобы вернуть это. А не работает. Скажи, вы что?
Когда они имеют инструкции, начнут читать и сделать, как молодой человек, ты уронил? Нет. Ты сломал? Нет. Ну смотри. О, я даже не знал. Вот, и все. А ты уже пришел, чтобы вернуть. Это называется развод. Я ошибся, ты не ошибся. У тебя просто нет. У тебя просто нет, что? Инструкции. Есть инструкция для твоего мужа. Твой муж это благословение. Но если нет инструкции, ты начнешь брать, выдумывать инструкции, или брать чужие инструкции, которые относятся к чужим мужам. Конечно. Конечно. Скажи всякое благословение. Имеет инструкции. Кто может принести тебе инструкции за сам Бог, или кто-то связан с Богом в этой сфере. Это вторая причина, из-за чего мы теряем, что? Чтобы не терять и охранять, нам надо изучать что? Инструкции к данным благословениям. Дары Духа Святого имеют инструкции. Когда я общаюсь, некоторые из вас здесь, да, мы общаемся с вами о пророческих вещах. Я же говорю с вами, вы начнете действовать. Это определенные инструкции. Кто-то говорит, у меня есть дар, у меня есть вера, я сам все с усами. Ничего не сделаешь. Тебе сатана съест с твоими дарами. Он дарит твои, не боится. И даже испортишь много жизнь, кому ты будешь пророчествовать. Не потому что ты плохой. Нет. Потому что ты не прочитал. Тебе не прочитали инструкции, что такое дары Духа Святого и как им пользоваться. Помазание нуждается в инструкции. Какое бы служение Бог тебе не дал, нуждается в инструкции. Я слышал определенные инструкции, что такое пророческое служение. У меня есть определенные инструкции, мне передали, что такое учительство. Если человек, Бог призвал учителя, я воспитаю тебя, ты будешь учителем большого масштаба. Конечно! Потому что, ты можешь быть призван, но искалечить судьбы миллионов людей. Не потому что за тобой стоит дьявол, нет. Просто потому что у тебя нет инструкции. Поэтому не сатана крадет твои благословения. Просто ты не прилепляйся к инструкции, поэтому ты не знаешь, как охранять и развивать те благословения, которые ты имеешь. Трубите об этом слове повсюду. Третий, предпоследний. Что еще служит нам к тому, чтобы сохранять, наслаждаться и развивать те благословения, которые мы имеем от Бога. Слушайте меня, пожалуйста. Любить и провозглашать благодатные слова над этими благословениями. Скажи, любить. Скажи, с жаром любить и провозглашать благодатные слова над этим благословением. Если ты не с жаром любишь и всегда говоришь плохо о своих благословениях, они от тебя уйдут. Никогда не открывай рот свой, чтобы сказать, все мужчины как мужчины, а у меня все жены как жены, а у меня все работодатели как работодатели, а у меня даже когда ты получаешь заработок от этого работодателя, сатана направит деньги не туда, куда надо. Потому что источник благословения, источник работы, источник даяния или зарплаты. Ты что делаешь? Провозглашаешь худые слова и не любишь. Все. Никогда. Я поставил себе табу, что мои уста никогда не должны выйти слова негативное о своей жене. Как бы ты ни рассердился, ты не имеешь права назвать свою жену дурой. Как только ты это сказал,
Ты запачкали свое благословение. Оно становится для тебя проклятием. Поэтому на следующий день ее поведение станет хуже, чем прежде. Не потому, что она плохая. Нет, подождите. Никогда не открывай рот, чтобы сказать какие-то унизительные слова о своем муже. Неудивительно, что послезавтра он, услышав, как его хвалят где-то, он влюбится и не будет понимать, что с ним происходит. Потому что твои слова оттолкнули его. Хотя он мог даже не услышать. Потому что слова, сестра об этом говорит, слова никуда не деваются. Они есть, они влияют. Любит. Скажи, любит. И провозглашать только благодатные слова о своем благословении. Теперь вы начинаете понимать, почему, будучи богатыми благословением, но фактически мы нищие. Когда человек провозглашает неблагодатные, худые слова на свое благословение, это первая дверь, когда дьявол запросто приходит и берет. Меня спрашивали, а где тогда ограда ангелов? А где тогда охрана крови Иисуса? А где тогда ограждение, которое мы провозглашаем, не срабатывают? Слушайте меня, пожалуйста. Худые слова на свое собственное благословение аннулируют силу крови, аннулируют силу ангелов. Теперь подумай, что сильнее, твои слова или ангелы? Ты можешь не отвечать. Что сильнее, твои слова или кровь? И все. Поэтому сатана, не боясь кровь, не боясь, приходит и берет и уносит. Это первая причина. От чего вор приходит, чтобы украсть. И поэтому, во имя Иисуса, дьявол, вон отсюда. Он смотрит на тебя и улыбается. Чем больше ты молишься, чем больше твое благословение, что делают? Уносят. Ты молишься, ты постишься, ничего не будет. Почему? Потому что, чтобы охранять свои благословения, надо что делать? С жаром любить и провозглашать. Только, скажи только. А если что-то нашло на нас, и мы провозгласили не то, что делать? Покаяться. Слушайте меня, пожалуйста. Здесь истина. Покаяние имеет делать две вещи. Нет, давайте я по-другому скажу. Когда мы каемся за соделанные грехи, Бог прощает нас. Он, будучи милостивым, Бог очень добрый. Он прощает и очищает нас кровью Иисуса Христа. Аминь. Это со стороны Бога. Но когда мы согрешили против кого-то или против Бога, но на той стороне мы открываем дверь для лукавого. Мы против лукавого не согрешили. Вообще мы согрешили против человека или против Бога. Но из-за этого мы открыли дверь. Поэтому после покаяния надо что делать? Начать закрывать дверь. Надо запретить дьяволу прикасаться к этому. Начать промаливать. Начать давать мужу или жену дары, подарки, чтобы умилосердить ее сердце. Чтобы и она не продолжала сердиться. Когда я вник в этом, я чуть... У меня руки опустились. Господи, о чем мы занимались всю жизнь? Поэтому мы имели много благословения. Но остается у нас что? Крохи. И последний пункт на сегодня. Чтобы сохранить свое благословение и не позволять дьяволу красть это, надо, скажи, дорожать. Ценить, дорожить. И когда мы дорожаем или ценим, мы не сможем что делать? Пренебрегать. Когда вы смотрите в Библии, вы увидите, как многие люди теряли благословение из-за того,
что они не ценили то, что они имели. Это значит автоматически они пренебрегали. Первый – это Исав. А чего мне, да, это первородство, пренебрежение. Господь сказал, да, хорошо. И мне сказали, ну, братья обманули его. Продай мне твое первородство. Не брат обманул. Это Дух Святой проговорил устами Якова, чтобы испытать сердце Исава, знать, ценит ли он, дорожит ли он благословение, которое имеет. Это благословение имеет название. Как называется? Первородство. Он сказал, я голоден, дай мне, что мне да? Первородство. Все. Бог сказал, хорошо. Как только он это сказал, все изменилось. Поэтому Яков не есть лжец. Это так учат. Поэтому мама Якова, как ее звали? Мама Якова, как ее звали? Жена Исаака. Которые сказали, сынок, брат пошел искать дичь. Да, я приворую. Мама, я же буду льцом. И я получу проклятие. Что мама сказала? Если пусть будет проклятие, пусть будет на меня. Как вы думаете, на мама пишет проклятие? Никогда. Потому что там проклятие и не могло быть. Потому что это не считается обманом. Почему? Потому что кому принадлежало первородство, он оставил на улице. И что, если ты идешь и видишь 10 рублей, никого нету, и ты берешь, ты вор? Нет. Но если ты войдешь в чужой дом, и ты возьмешь 10 рублей, тогда ты... Поэтому не там мы ищем дьявола. Дьявола не там. Большинство благословений, 80% мы их разбросили сами. Сатана тут ни при чем. Поэтому ты говоришь, сатана, отдай назад все мира. Он смотрит, я ничего не брал у тебя. Поэтому мы кричали, отдай назад. Ничего не вернулось. Потому что он это не брал. Он тут ни при чем. Обвиняет его зря. Аллилуйя. Давайте мы на это закончим. Я о чем мы уже устали. Я продолжу эту тему в следующий раз. Мы будем говорить о Самсоне, который имел большое благословение и потерял. Что стояло за этим? Мы будем говорить о Соломоне, который имел много благословения. Каждая жена – это благословение. Такие благословения, что эти благословения погубили его. Ну, не то, что он пошел в ад, нет. Но он что сделал? Потерял 10 колен. Мы остаемся с крохами из-за того, что вот эти 4 пункта, она не есть наше воспитание в духе. Мы даже не знаем об этом. Да поможет нам Бог, чтобы каждое благословение, которое ты получаешь, оставалось у тебя. Наслаждались ты этим и развивали это. Аминь. Давайте станем.